Стоматолог теоретически может сделать специальные капы, которые будут стимулировать выдвижение нижней челюсти вперед. Либо можно будет пройти ортодонтическое лечение, которое будет направлено на изменение привычного положения нижней челюсти с выдвижением ее, опять же, вперед. Либо можно будет дойти до доктора мануального терапевта, ну или просто до спортзала, да, немножко подкачать как бы мышцы кора, при этом изменится положение головы и, соответственно, нижняя челюсть тоже выйдет вперед.